Сильно. Мы минералку подогреваем, острым паром, не да. торгаем. И подаем вот. это большая, мы подаем на тостерную ребенку. Вот такое должно быть, скорее всего. Тостерная ребенка. Подогрев минерального масла вот здесь парень. Во э, в работает минеральное масло. Минеральное масло, оно впитывает сюда и сам, а при нагреве отдает. Вот ну, так вот, система такая, придумали. А то подогрев минерального масла, мы подогреваем его до нужной температуры, там, до 105, ну, его рабочая, там, 105 градусов он отдает. Mm -hmm. Это Минералка 105 градусов рабочая. Это наш выпариватель. Ваш шламовыпариватель, он взаимосвязан с водоотделителем. Он с него берет э, вода, которая в пары с иксаном попали в вододелитель. Иксан перешел в чистую секцию, а вода лишняя через уровень выходит в самовыпариватель. И он эту воду выпарит, чтобы не было иксана. И вода, которая... Ну, ну труба, короче, она в канализацию вливает. И потом повторно вы... Да. да, да, да. Это просто процессия, в общем, да. Самовыпариватель, он вот, да.